Ну, на Руси, вы понимаете. Ну что, в общем, посыпание происходит пока успешно. Мы не горим. А, Леша потихонечку двигается к своей цели. В этот момент Алексей Дур... Леша, иди сюда уже! Чего я тебе в третьем лице? Дамы и господа, Алексей дурни ваши аплодисменты! Самый честный человек в украинском телепространстве. Страшно? Очень страшно. И сегодня днем мы здесь встречались, когда собирали еще сцену. И Саша стоял здесь мерз. И первое, что он мне сказал, он говорит, ну что, ты ходил когда-нибудь? Я говорю, ну нет. Он говорит, я ходил. И у меня, я не скажу, что у меня случилось. И через 10 секунд он говорит, ладно, у меня был ожог третьей степени. Спасибо, Саша, это на то, что я хотел услышать. И вообще мне нравятся люди, которые здесь сегодня собрались. Я бы сам пришел посмотреть, как Попенко борется с женщиной в грязи, как Горбунов ест... Что он ел? Что ел Горбунов? Горбунов ел таракана. Ну как таракан, он попу съел. Но мы ему это простили, это было эффектно. Ну, честно, я, я знаю Юру Горбунова, скажу вам так, это человек, который на ночь ест одно печеное яблоко. Печеное, заметьте, потому что оно лучше перетравливается. Ну, он свои 700. 30, 750, выглядит отменно. Юра на самом деле всегда держит себя в форме. Он контролирует, ну, всегда то, что ест, как ест. Он действительно большой гурман, а тут ему таракан. Ну, в общем, у него был такой удивительный взгляд. Ну и, слава богу, выжил. Леша, у тебя все будет еще хуже. Ой, в смысле, все хорошо. Я слова часто путаю. Я Маша Сапко сказала, что она педикюром залезла к мышам. <казалось> Оказалось, это был маникюр. Леш, ну смотри, ты не думаешь, что это провокация э, от людей, которым ты а, немножечко а, а от, то Оли Поляковой? Да, от Поляковой, которую ты любишь. Оля, если ты здесь, давай лучше как-то в темном подъезде разберемся с твоим мужем, ладно, <как> черт с ним. Я бы твой... Вот ребята показывают, собственно говоря, что будет с Лешей. Леша, по-моему, плохой знак. Это не фокус, это 750 градусов по Цельсию. Э -э Леша, ну если ты задержишься минут на 25, из тебя будет отменный шашлык. Оттуда сюда. Ребята, еще раз, кто думает, что Леша Дурнев сможет сделать этот шаг? Хорошо, кто думает, что все-таки, извини, Леша, что ты слабак? Не стесняйтесь, ну, ну давайте правду говорить, то, что думаем. Он, это Турнев, он воспринимает информацию правильно, потому что честные люди всегда честны с собой. Поднимите руку, кто верит, что Турнев не сможет. Один, два, три, чет... Ну, Леша, на, твоем, на твоей стороне преимущество. Народ в тебя верит. Объясните какие-то... Может, ему надо чакры раскрыть. Сесть там в позу лотоса на угле. Не знаю, может, или просто хабаси пошел. Вот у нас есть мастер йога. Из... Значит, мы с Алексеем сегодня провели инструктаж. Спасибо вам. Он сказал, что он боится. Это нормально. Бояться углей. Это у нас природный нормальный страх. Но есть технология, позволяющая пройти. Человек вообще может многое. Мы сегодня видели, что и тараканов едим. И замки разрываем на куски, как Алена Винницкая. Но это все было руками. И, и даже э, человек способен пройти по раскаленным э, углям босыми ногами. Есть технология, которая позволяет это сделать. И сейчас Алексей... Ее Можно убьет. подождите, один вопрос. Это Сколько постребует... человек э, выживает обычно? Какая статистика? Э, мы проводим мероприятия, в которых участвуют 500-700 человек в месяц. Из э, них ходят даже дети. Смертельных случаев пока не было. Ожоги бывают. Вы видели, что мы сыпали. после, Друзья, после этой процедуры под себя ходят даже дети. Ребят, ладно. Турнев, ты готов, ты боишься? Честный. Очень. Очень. Прям вот страшно-страшно. Я понимаю тебя, я стоял на твоем месте. Давайте не тянуть, друзья. Я думаю, давайте мы не будем считать-то можно его подбадривать как-то, или ему а, надо собраться. Да, давайте ему поможем. Нужно вместе аплодировать. Репиш давайте опором, аплодируем, друзья. Вместе. Опа, чи! Леша! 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 Есть! Зачет! <свят> Покажи пятки. Покажи пятки людям! Жив! Дайте Поздравляем Алексея! Поздравляем, Алексея, а ты магистр угля третьей степени. Подожди, это да кто-то хотел походить. Я из Америки смотрел. Нет, не, Леш, понимаешь, у нас только твоя жизнь застрахована. <laughs> Честно, не успели снять, говорят операторы. Повтори. Можешь еще раз? Ты уже. Я, конечно, тебе два сертификата не дам, но второй раз я бы посмотрел. Леша. Друзья, вот здесь нужны бурные овации. Очень смелый, очень честный по отношению к себе. Таких осталось мало. Леша Турник занесен в Красную книгу. Печет.